очень важно не запутать не дать ему возможности заподозрить что-то что-то неладное понять какими гормонами вернее как под воздействием каких факторов какие вырабатываются гормоны и как понимая как эти гормоны взаимодействуют в человеческом организме при разных внешних факторах создать ту или иную эмоцию, которая нам нужна. И сделать счастливого, вдохновленного и, самое главное, расслабленного покупателя. Потому что расслабленность покупателя, она наступает ровно в тот момент, когда он перестает чего-то опасаться, когда он перестает задумываться о собственной безопасности, когда он отключает подозрительного себя, потому что ну, у всех нас есть подозрительные мы. И вот как только мы а, не дали возможности покупателя, покупателю а, к чему-то придраться, мы его успокоили. Мы создали комфорт. Вот ровно с этого момента мы можем дальше прокладывать путь а, к покупателю. Но тут еще очень важная такая штука о том, что есть очень явные факторы, сугубо светотехнические или технические, а, как в ароматике. Так же, как э, в музыкальном сопровождении, э, но есть и есть э, шаблонное, да? То есть вот, э, что вы представляете, когда думаете о кожаных изделиях? Ну, какие характеристики свойственны кожаным изделиям? А? Да запах, а, тепло, наверное, в основном кожаные вещи мы начинаем, а? Защита, которая... Да, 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 да. ну как бы мы представляем и пользуемся кожаными изделиями в основном тогда, когда а, нам нужно тепло или дерево, когда ну, мы, мы спокойно садимся на какие-то деревянные вещи. Мы понимаем, что а, мы не простудимся. Это теплые вещи. И теперь давайте представим, да? Какая-то кожаное изделие, которая стоит на деревянной полке. И мы освещаем ее категорически синим светом. Что происходит? Ну, опять же, узелки не вяжутся, что-то с чем-то не сходится. Все очень просто. Мы привыкли что-то с чем-то ассоциировать. Соответственно, когда в этой ассоциации рушится связь, а связи это очень стойкие, это, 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 это одни из самых стой, стойких связей, мы, конечно, не не осознаем, но мы не чувствуем тепла. А что нам нужно для того, чтобы а, это тепло ощущать? Есть такое в медицине понятие, называется синестезия. Это когда одними сенсорными восприятиями, ну, вот, одними сенсорами, да, а, мы их настолько сильно возбуждаем, что мы начинаем чувствовать другие другие чувства даже не испытывая ну, все самый такой наглядный пример это когда э, мы смотрим на свежий испеченный хлеб хорошо подсвеченный мы начинаем ощущать как корочка хрустит у вас на зубах в этот момент это как раз и есть да это когда одни сенсорные э, ощущения формируются другими через другие каналы. Что происходит в этот момент? В этот момент или в этот, когда формируется этот эффект, называется синестезия, у нас происходит очень кратковременный выброс такого гормона, который называется окситоцин. Это гормон, который отвечает за привязанность. Но природа его такова, что основное, да, этот гормон формируется у мам во время родов. И как раз материнская любовь и привязанность, она вызвана всплеском этого гормона. Этот же гормон форми... ощущается, да, и происходит впрыск его в организм. Ну, гормон или нейромедиатор. Во время рукопожатия, во время какого-то тактильного ощущения, и здесь очень важно не противоречить, да, и вот для того, чтобы ощутить э тактильное прикосновение к какому-то теплому предмету, очень важно, чтобы ничто не давало подозрений. Поэтому сочетание вот этих факторов очень важно да ну кроме того что еще а, теплый свет а, содержит больше всего красного спектра который возбуждает помним да он возбуждает нашу лимбическую систему и без него мы не сможем ощущать эту синестезию поэтому а, мы должны помнить о том что как раз этот момент очень важен для того, чтобы световая температура, теплый свет, да, либо холодный свет, он создавался гармонично, соответствовал товару. То есть кожаные какие-то вещи, деревянные предметы. Или даже если мы говорим об интерьере, то это фактор, который категорически важен. И если говорить вообще о том, какой, какую световую температуру можно использовать в ритейле? Нужно понять, где э, общая э, торговая да, для торговых пространств световая температура, это теплый белый. Это качественный теплый белый свет, в котором снижено содержание желтого-зеленого спектра. Свет получается прозрачным. Есть такой показатель, называется R9, индекс R9. Это то, насколько... Хорошо представлено э, красный спектр в свечении. Это очень важно. Конечно, больше всего его представлено именно в теплом белом свете. Но есть э, исключения. Этих исключений немного, но они есть. Если мы говорим о подсветке воды, например, фуд да, то мы ждем от воды прохладу, и мы ничем не подменим эту прохладу. Поэтому очень много и грамотные фуд-ретейлеры используют э, нейтральный белый или иногда даже холодный в тех местах, там где очень важно подчеркивание вот этой вот стойкой ассоциативной реакции. Вода прохладная, рыба на льду тоже. Ну представьте, рыба, лед и теплый свет. Дисгармония. Поэтому есть исключение: это вода. То есть на воде в ритейле можно использовать 4000 Кельвинов. А, если говорить про какие-то показатели фактически, то 3000 Кельвинов это теплый белый, 4000 Кельвинов это нейтральный белый, и дальше уже от 45, 6, иногда 10, иногда 12 это уже Холодный, синий, фиолетовый, ну и так далее. Но выше 4000 Кельвинов можно использовать на стадионе. Наверное, все. Ну, то есть выше 4000 Кельвинов в ритейле использовать, ну, нельзя. Ну, кроме, наверное, рыба. Рыба на льду можно 5, иногда даже 6000 кельвинов. Все остальное это 4000 кельвинов. Где можно использовать 4000 кельвинов? Это крупная бытовая техника. Почему? Потому что крупная бытовая техника у нас ассоциируется, стойка ассоциируется с чистотой, стерильностью. Поэтому любые движения в сторону уменьшения ощущения стерильности будут уменьшать эффект. То есть это крупная бытовая техника раз, это товары для дома и гигиены, которые тоже ассоциируются с чистотой, стерильностью. И иногда, здесь очень важно подчеркнуть, что иногда не всегда, это товары для спорта, притом товары для спортивного спорта. Потому что у нас очень много товаров в спортивных магазинах, так называемых лайфстайл. Это там, где они не специализированные. Ну, то есть, если мы говорим баскетбольные кроссовки для бега, футбола, потому что тут активность, чем больше у. Чем, чем холоднее свет, тем больше в нем содержание синего спектра. И тем выше концентрация, тем ускоряются обменные процессы. Соответственно, здесь нам очень нужно создать атмосферу спортивных достижений, напряженности и так далее. Поэтому иногда даже в рамках одного магазина можно использовать несколько световых температур. Очень хороший пример Adidas, который сейчас проводит там ребрендинг и в Украине, рестайлинг ну, магазинов, не ребрендинг, а рестайлинг магазинов. И вот они как раз начинают использовать этот инструмент, когда все товары лайфстайл подсвечиваются теплым, белым светом, а именно полка с сугубо спортивными товарами, это кроссовки, либо какие-то товары именно для бега или футбола специализированные, там используются 4000 кельвинов, и таким образом у покупателя подчеркиваются все элементы, связанные с стойкой ассоциативной реакцией. Здесь нельзя бояться использовать даже в рамках одного магазина несколько световых температур. А, ну и понятно, это товары для ванной. Здесь как раз пример из этой отрасли. Тоже магазин, в котором общая световая температура 3000 Кельвинов и для. Смесители и товаров для ванны используются 4000 кельвинов.